Сегодня 16 сентября. То ли бабье лето, то ли не знаю что. Ну, на дню несколько раз дождик начинается, то пойдет, то солнышко выйдет. Вот здесь куст астры цветет. А этой астры вон еще много. Некоторая еще не распустилась. Вон там где-то флоксы еще доживают свой день. Белые. А розовые всякие уже отцвели. Вон там где-то цинии, безвременники, там где-то однолетние астры, георгины. А, вон там он тоже где-то георгины есть. Обещают то ли завтра, то ли еще когда-то на днях заморозки. Ну, выдергали свеклу последнюю. Но на грядке сушить испугались. Капает постоянно. Так я в ящике унес сушить в машину. Там ее оставил, пусть сохнет. А, вон там. Ну-ка, безвременники-то. Ох как. Кучками, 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 кучками. Вон они там. Где-то. То там кучка, то сям кучка. Ну что-то такое. Бархатцы вон там на их фоне. Ну вот этот-то куст хорош. Шмели еще кое-как. Ну сейчас около 10 градусов тепла, так шмель прилетает и иногда засыпает. Вот где-то вот, сидит полусонный. То ли жив, то ли не жив. Вон он. Шмоль. Ты жив? Ау. Что-то и не шевелится. Отдыхает, наверное. Вон он. С краю кустика этого. А кустик красивый. Вот тут где-то, вон, какие-то ляки, лаконос американский. Но листья мне не нравятся, они почему-то сохнут на нем, а ягодки-то вон какие красивые уже. Некоторые черные, некоторые красноватые. А вон там есть еще беловатые. Вот на этом кусту листья нормальные. Вот он. Не пожух. А то, там день урожая. Я развел костер и мы с Валей траву на картофельном участке убирали. Я обрезал смородину, вон там крыжовники по краю, вон там где-то растут. Резал их. А то лезут на огород, на картошку, загораживает. О, какие красавцы. Там костер уже давно у меня горит. Недавно вот я туда картошки в золу положил. Ну, где-нибудь через полчаса она может испечется. Ой, как. А дым то в одну сторону, то в другую. Иногда подойдешь с одной стороны, подкладываешь эту ботву или что-нибудь такое, веточек каких-нибудь. Он сразу меняет положение и тебе в глаза. Вон там где-то вилы у меня стоят. Подойду иногда, поправлю, если упадет. А вон дым-то как себя ведет. Иррационально.
Ну тут вот недотроги еще на переднем плане. Где-то Валя выдирала, надоели ей, везде они торчат. А мне нравится, шмели летают туда-сюда, им эти недотроги нравятся. Наверное, больше всего. Ну, может, акониты, еще что-то тут. Растений-то много, но посещают опылители не все растения. Вот какая прекрасная картина. Ну, ветер дует. Вот опять только что капало. Сейчас еще ничего. Нормально. Прекрасная сентябрьская пора. Первоосенье. Когда начнутся сплошные дожди, будет уже не так приятно и на улице быть. И дрозды, так вот сейчас я ходил тут, так они отлетели куда-то. А так все, самые крупные яблоки уже обили. А вон там вон какие-то яблоки еще остались. Ну-ка где? Не вижу я. Вот где-то там висят. Ну это какой-то полудичок зимнего сорта. Я прививал, правда. Но он, видимо, вот подвоя повлияло. Твердые. Висят долго. И даже дрозды их не любят. А здесь идиллия. Дымок туда, дымок сюда. Прекрасная картина деревенской жизни. О, там огонек даже появился. Это все дым был. Вон там. Ну-ка. Вот как. Прекрасно. Запах такой горелой травы из детства. Мы постоянно жгли костры, куда-то ходили. Ну, осенью-то, да. На картошку нас гоняли в колхозы. Там мы костры тоже жгли. И в лес ходили, и за грибами. И просто так. И сейчас та же картина. В деревнях людей все меньше, но жить-то и здесь прекрасно. Ой, а там он где-то за этим еще топинамбуров-то. Вон, желто, прямо желтизна уходящего лета. Вон, кто бы ел этот топинамбур? Картофеля-то вырастает достаточно. А на топинамбур внимания почти не обращаем. Растет он как бурьян. Хотя вот осенью-то от него прекрасные цветы. А где вон золотарники-то у меня? Ну вот, еще полюбуюсь этими астрами, куртиной. А там он, да, вот безвременники. Да, прекрасно. И бархатцы. И ой, куда-то в небо улетела моя камера. Думал, она крепко закреплена, а она болтается. А вот цинии. Вот они. Ах, какие прекрасные. Ах, какие. Уже осень. А, вон, шмель сидит в цинии. Че он тут? Эй,
Жив, не знаю. А вон еще безвременники. Вон те были. А вот через баданы, вот здесь баданы хочу пересадить, они где-то в середине растут. Плохо себя чувствуют. Ну, а здесь я пролез. И вот в цене. Здесь другие астры, но они еще плохо вылезли. А там вон такие же. Эхиноцеи. Вон там где-то эти самые золотарники-то. Вон желто, но они уже отцвели вот эти. Эти отцвели, ну-ка, а вон там золотарники не отцвели, вот здесь-то. Они еще желтые, хотя тоже уже. Да, вот здесь бадья, уже без воды. Хосты вон уже желтеют. И не очень прекрасно себя чувствуют. И вот пришел я к середине усадьбы. А вон шмель летает на чем? Ну, меня, видать, испугался или что? Куда-то полетел. Ну ладно. Лети!